Апогеем национального движения Якутии за самоопределение и самоуправление стал XX век. Первым крупным событием стало в 1905 году выступление общественно-политической организации «Союз якутов» под руководством Василия Никифорова Кюлюминура, требовавших установления гражданских и экономических прав коренных жителей Якутской области. В 1917 году политическая борьба в России завершилась Октябрьской революцией. Новая власть провозгласила равенство и суверенность народов России, их право на свободное самоопределение вплоть до отделения и образование самостоятельных государств. Якутская общественность поставила перед центральной властью вопрос об учреждении автономной республики в составе РСФСР. Во многом благодаря настойчивости и титаническим усилиям Максима Амосова, а также других представителей якутской политической элиты Платона Аюнского, Исидора Барахова, Степана Оржакова, стало возможным преодоление оппонентов и создание в 1922 году Якутской автономной Советской Социалистической Республики. Провозглашение национальной автономии стало историческим событием. Впервые Якутская республика выступила как самостоятельный национально-территориальный субъект федерации, который стал мощным фактором консолидации якутского народа. Движущийся календарь, якутский календарь, да? Это как бы символизирует ход нашей истории. Стоя вот в центре этого круга, ощущаем себя частью хода истории. А находясь в этом кругу, они не думали только о том, что они пассивные участники, да, этого процесса, но они должны внести и оставить какой-то свой след. Чтобы понять, что мы имеем, что мы получили от прежних наших поколений и что мы должны сделать. И исторический парк – это место встреч, место, где человек познает и историю, и соприкасается с современным тенденциям. Через разные форматы он участвует в формировании сегодняшнего, своего настоящего и, по сути, будущего. Торжественное открытие выставки «Код предков сквозь глубину веков» началось с авенкийского ритуала очищения. Экспозиция стартовала в рамках Дня государственности Якутии в историческом парке «Россия. Моя история». В программе открытия гостей также ожидали театрализованное представление от национального ансамбля и уникальное дефиле эвенкийской женской одежды. После завершения программы гостей пригласили на экскурсию по выставке. Центральным экспонатом стал уникальный тунгусский бисерный кафтан XVIII века, древний элемент ритуальной одежды, обнаруженный в воздушном захоронении на реке Оленек во время экспедиции под руководством Никиты Деевича Архипова. Гости выставки не только смогли увидеть коллекцию археологических экспонатов Никиты Деевича, но и ознакомиться с современными работами мастеров народного творчества из Оленекского района. Приглашаем всех желающих познакомиться с уникальным культурным наследием в историческом парке «Россия. Моя история». В историческом парке «Россия. Моя история» город Якутск стартовал федеральный проект «Билет в будущее». В нем школьники могут определиться с будущей профессией и узнать что-то новое о том, что им предстоит во взрослой жизни.
Россия моя история – мультимедийный парк, и поэтому учащиеся ознакомливаются с интересующими их профессиями в игровом интерактивном формате. На выставке представлены самые разные формы и виды заданий, но их объединяет одно – практическая направленность. Предоставлен проект «Билет в будущее». В Якутске у нас работает уже 3-й год. И ребята в игровой, доступной форме проходят разные сферы жизнедеятельности. Проект, он дает ребятам как бы немножко такой шанс проявить себя во взрослой жизни. Нам понравились интересные задания, сама атмосфера. Ну и самое главное, что наш класс объединился в команды, все действовали дружно и активно. И больше всего, что мы узнали нового, это то, что в будущем будут очень много интересных профессий, которые может освоить нынешнее поколение. Я поучаствовал в выставке «Билет в будущее». Мне эта выставка очень понравилась, так как можно было узнать о многих развивающихся профессиях и существующих. На этой выставке представлена информация о профессиях как настоящего, так и будущего, что создает у школьников более полную картину того, в какую сторону им стоит развиваться. Мы на выставке «Билет в будущее». Очень интересные выставки представлены. Мы уже изучили биоинженерию, технологии, IT-сферы. Мне кажется, еще много интересного будет. Я посетил программу «Билет в будущее». Я увидел множество профессий, которые мне понравились. И эти знания помогут мне в будущем выборе моей профессии. Информация, полученная на этой экспозиции, закрепляется более традиционным способом – на профессиональных пробах. Последним этапом билета в будущее являются профессиональные пробы, на которых учащиеся получают опыт составления групповых проектов, которые они затем защищают перед своими товарищами. Сегодня мы своим классом прошли этот проект, потому что тут интересно, можно узнать новые какие-нибудь информации, поэтому я бы посетила такой проект еще раз. Билет в будущее. Задумайся о своей будущей профессии уже сегодня. В Якутске специалистами исторического парка «Россия моя история» реализуется ежегодная акция «Якутск глазами подростков», в ходе которой школьникам проводится экскурсия по городу Якутску, в ходе которой они узнают свой город с тех сторон, над которыми они раньше не задумывались. Якутия полнится алмазами. По сути говоря, обеспечивает биоалмазную промышленность России. И это все привело к тому, что именно здесь, у нас, в Якутии, и открылся первый, да и в своем роде единственный институт вечной мерзлоты. Это дом купца Лепчикова и его семьи.
верстовой столб. Слово «верста» слышали? Час у нас метрической системы, мы считаем все в сантиметрах, дециметрах, метрах, километрах. Тогда, десятилетия и столетия назад, считали по-другому. Считали пядями, локтями, аршинами. И мне очень понравилась экскурсия, потому что мы по всем этим местам проезжали, и я даже не знала, что в них так много историй. Мне понравилось больше всего с экскурсии это Старый город. Бывали ли вы когда-нибудь вот в этом здании, которое стоит за мной? Ну давайте начнем с простого вопроса. А сколько углов у этого здания? В 70 километрах отсюда и на другом берегу реки. Но его смыло одним из половодьев, и его решили перенести поближе сюда. Крепость, именно сам острог, а это лишь его одна башня, острог — это целый комплекс, целая крепость, стояли и в старом городе. Вот. Я узнала, где раньше была река Лена. Мне очень сильно понравилось. Очень интересно. О, привет! Здравствуйте, мне, пожалуйста, билет. Нет, зачем тебе платить деньги, если есть Пушкинская карта, и с помощью него ты можешь приобрести билет? А как? Скачиваешь госуслуги, потом регистрируешься, потом скачиваешь госуслуги «Культура», и у тебя там будет автоматически 5000 рублей, которые ты можешь потратить на музей, в кино и на концерты. Как круто! Не тратьте деньги! есть Пушкинская карта!